Друзья, вы на канале Принцесса Милана. Сегодня я вам расскажу стихотворение Якима Акима «Первый снег». Утром кот принес на лапах первый снег, первый снег. Он имеет вкус и запах. Первый снег, первый снег. Он пушистый, легкий, новый. У ребят над головой он успел платок пуховый расстелить нам с тобой. Он белее вдоль забора, прикорнул на фонаре. Значит, скоро, очень скоро, полетят салазки с горы. Значит, можно будет снова строить крепость во дворе. Вот такое стихотворение у Якима Акима «Первый снег». Ставь лайк, кому понравилось это видео, и подпишись на мой канал. Всем пока!